Мы находимся в зале, в котором будет проходить сегодня концерт моего сына. Я надеюсь, что он пройдет очень хорошо, как и всегда проходил, но волнение, безусловно, есть. Вот уже первые посетители, их еще мало. Зал небольшой, маленький. This choir here this evening
is alive and well thanks to the contribution and recognition of two rather unusual human beings, Rabbi Vera Lazar and Motya Weisberg, who represent the Lubavitch Chabad movement and made it possible for this choir to live. Я хочу сказать, что этот хор, который сегодня вечером будет иметь возможность увидеть и услышать, существует во многом благодаря усилиям двух замечательных людей. Это Лазар и Моча Вайсберг. I would be remiss in my responsibility if I didn't acknowledge the fact that the work of this choir is very much dependent upon support of people who turned out here this evening. Я хочу сказать, что во многом то, что этот хор существует и дает концерты, мы обязаны тому факту, что есть люди, которые проявляя великодушие, собирая средства на существование этого хора, и я хочу еще раз поблагодарить вас, собравшихся сегодня на этот замечательный вечер. Rabbi Lazar and the Marina Rosha synagogue community program was enlightened enough to understand the importance of this kind of music, and in a very difficult year made a incredible contribution when they themselves were building a gigantic building to make sure that this choir lived. Я хочу сказать, что эти два человека, Рабин Белла Лазар и его соратник, сделали очень много усилий для того, чтобы этот хор мог существовать. И они участвуют в программе «Еврейская община». И благодаря их усилиям в основном этот коллектив выживает в трудные времена. Unless we help them as a community, the choir is in deep trouble, and I would like to encourage all of you here, especially after you hear this choir, to join us to help make sure that this choir continues to exist and that Rabbi Lazar receives the help that he needs in order to make sure that the choir exists. И я хочу сказать, что в наши вряд ли сложные времена, естественно, этот хор испытывает большие финансовые затруднения. И я бы хотел еще раз попросить от имени Равина Лазара помочь каким-то образом нашему коллективу с тем, чтобы он мог продолжать существовать и давать гастрольные поездки. And in conclusion, may I simply acknowledge the fact that we have already received the incredible help of Mark Kaufman, Mary Holland, and the amazing help of this institution, Alexei Chitkov, and Asir Rosenberg, and the gracious help of our dear friend, Faith Stiefel. You don't have to translate the names. I said already, I think everyone understands. And let me, one final sentence, acknowledge the fact that in a certain sense, this is not only the possession of Jewish culture by meeting in this place, which I'm sure has symbolic significance to everybody in the room, it's a kind of taking possession by Russian culture of Jewish culture, which originated very largely in this country. So it's a happy event that is a symbol for many good things in the future, hopefully, and especially if all of us roll up our sleeves and take the responsibility to make sure that this kind of cultural event will continue in the future. На услышали. И хочу сказать, что сегодня вечер, этот концерт, это очень печальное событие для российской культуры и для культуры еврейской, поскольку они очень тесно переплетались, и именно в этой стране еврейская культура имеет очень богатые традиции.
Еще раз спасибо за то, что вы смогли прийти смотреть и услышать наш хор. И давайте все вместе закатаем рукава и возьмемся за благое дело. We are very happy that you came here this evening, and we believe that in a very short period of time you will be very happy that you came as well. Thank you. Я надеюсь, что традиция, которую мы начинаем сегодня, будет продолжаться. Я еще раз выражаю благодарность за то, что вы смогли прийти на наш концерт. Я думаю, что в будущем мы будем встречаться еще неоднократно. Леонид Бомштейн. Oh!
Havdalah. Фрагмент богослужения, обработка для нашего хора Елена Лангер. Солист Михаил Рубанов, Роман Гусаров. Thank you.
Соловей Скендерский. Миша, да, по-моему.
богослужения Эйн Келокейн в обработке для хора Химмельштайн, солист Вильям Полонский. Перед нами в виде этого хора,
который сохраняет столь необходимую еврейскую культуру и поддерживает ее и пропагандирует, что очень важно в наше не самое симпатичное время. И приходится только соборнуться от одной только мысли, что все это зиждется на буквально тоненьком-тоненьком осеннем листочке, который может слететь с этого дерева от легкого мгновения до самого небольшого ветра. Когда я узнал о том, в каком просто бедственном положении находится этот хор, я просто поразился только одному, что какие же огромные средства вылетают в трубу и в трубу, и Бог знает, на что идут. И столь небольшая стоимость, извините меня за это бухгалтерское слово, этого хора, и та, оказывается, не может быть осуществлена в настоящее время. Это еще раз говорит о том, как мы порой не бережем свое собственное начало, достоинство и свою собственную культуру. Хор, который является украшением этого вида искусства в мировом масштабе, хор, который совершил неоднородное по огромному количеству стран, хор, который имел и имеет бешеный, огромный успех, в том числе и не занимаемся не только культурологическим, но и коммерческим. И мне очень грустно от того, что мы можем потерять это. Извините меня за вот такое, может быть, не очень веселое, не свойственное мне выступление, но это так и есть. И я думаю, что присутствующие здесь, дамы и господа, бизнесмены, банкиры, если возможно это, я думаю, что это возможно, мы не должны дать пропасть этому искусству и этому хору. Это мы себе сами этого не простим. И я еще раз даже говорю, повторяю, что я нахожусь под огромным впечатлением от того, что я сейчас только прослушал. И с удовлетворением, с большим чувством приятного ожидания жду второй части. И все призываю вас обратить внимание на это уникальное явление. Спасибо. Thank you.
музыкальное произведение – это древние еврейские псалмы, мелодии которого может быть уже более 2600 лет. Эта мелодия относится ко времени, когда евреи пришли в Грузию. И эта мелодия впоследствии была заимствована раннехристианскими грузинами, скажем так, и исполнялась как бы параллель грузинских синагог и грузинских храмов. Солист и Беши-Тейшвили. Оригинальная His next piece is an interesting, very original piece. It is from a song that's over 2,600 years old, and it dates back to the time when the Jews came to Georgia. And Sasha, if you fill in the rest of it. Actually, that piece were heard simultaneously in the Georgian synagogues and also in the Georgian churches. Also with the Shebeyrach, and original arrangement for the choir came from Georgia. Thank you.
этим человеком нас связывает уже практически все 9 лет работы нашего хора. Это главный кантор Санкт-Петербурга, оперный певец, преподаватель Санкт-Петербургской консерватории Борис Финкельштейн. Thank you.
по Европе по 11 тысяч километров. Переодевание в январе на снегу. Аншлаговые концерты в России и за рубежом. Это необыкновенная музыка. Композитор Ройман Румшинский. Фрагмент богослужения Килокантой. Now I'm going to present to you music by Rubanov and Mahtenberg. The title is it's one of the main items in our agenda, and with this song we travel in Europe, and with this song we have a lot of memories connected with this song. We had changed dress in winter in January when it was snowing, and we've been with this song distances 9,000 kilometers, and now we are presenting this song. Ooh.
Well, first of all, I'd like to thank you all very much for coming tonight to support the choir. I would like to especially recognize two people who were gracious enough to come and to lend their support to us and to this endeavor. Of course, Rabbi Berlasar and Dr. Collins, the American ambassador, who was gracious enough to accept our invitation and come. It's always a pleasure to have you at our guest. В особенности хочу признательность двум замечательным людям, которые смогли сделать прийти на наш концерт. Это Раввин Лазар и также господин Коллинс из американского посольства, который нашел время для того, чтобы посетить этот концерт. The work of a lot of people went into making this concert happen, and I thank you all, and I would like to focus on one particular group of people, especially. То, что концерт сегодня состоялся, стало возможным благодаря усилиям очень многих людей. И сейчас я хотел бы остановиться на конкретной группе людей, которые приложили все усилия для того, чтобы это состоялось. While we've been working on national invitations, while we've been working, writing press releases and organizing this event, and coordinating with the wonderful people at the Russian Cultural Fund. Перед концертом мы приняли очень большая проведенная работа, мы рассылали пригласительные открытки, мы делали пресс-релизы. И то, что концерт состоялся, большая заслуга, конечно, Российского фонда культуры. Мы хотим поблагодарить за их вклад в это дело. Dedicated men behind me and their conductor Alexander Tsaliuk. Конечно, хочу поблагодарить славных людей, которые составляют, собственно говоря, коллектив, в котором сегодня виделись 20 человек, и, конечно же, их художественный руководитель Александр Тсаліук. And yet, given the troubled times in this country today, there is the danger that this music may cease right here. И как бесспорно, но та музыка, которую сегодня мы слышали, возможно, завтра уже у нас не будет такой возможности слышать коллектив. We may actually be one of the last groups of people to hear this tradition being carried on. Возможно, мы, собравшись сегодня здесь, в этом зале, последняя аудитория, перед которой выступает этот коллектив, последняя, которую могут слышать в этом музыке. I'd like to turn all of your attentions, please, to the materials you found on your chairs when you walked in today. Я хотел бы сейчас обратить внимание на те документы, которые вы обнаружили на своем стуле, когда зашли в этот зал. You'll find in them
they provided them an appeal letter and a donation form, as well as an envelope. Я думаю, уже заранее там конверт и форму для пожертвований, для взносов и наше обращение. Please, as you listen to this class, please reach into your hearts and do everything that you possibly can to help support this group and to see that this ancient tradition continues to our children and to their children's children. Моя глубочайшая просьба сейчас, когда вы будете слушать последний номер нашей концертной программы, прислушайтесь из всего своего сердца и найдите себе силы для того, чтобы сделать что-то для того, чтобы эту музыку могли слушать и наши дети, и наши внуки, для того, чтобы эта традиция сохранилась. After the last piece, we will collect all of the envelopes from those that have them to give with our gratitude. And then we will retire to the next room to enjoy ourselves. После концерта мы пройдем и соберем конверты с вашими пожертвованиями, и затем мы перейдем в другую комнату, где будем продолжать наш вечер. Again, let me repeat again before I finish. Listen to the beautiful music that's going on here. Listen to the ancient culture that is lifting its head and singing its voice. And please do everything you can to see that this voice is not silenced. Я еще раз прощаюсь с вами. Вот сейчас, когда вы прислушаетесь заключительный номер в нашей программе, прислушайтесь к этой древней культуре, к этой древней музыке, почувствуйте всю ее прелесть, и давайте сделаем сообща так, чтобы этот голос, который мы сейчас слышим, не умолк, может быть, даже завтра. Remember too, there are other kinds of support besides financial. Помните о том, что помимо финансовой помощи существует еще различные формы оказания поддержки. This group is currently looking for people to help it set up concert tours abroad, a critical source of funds for them. Сейчас коллектив занят поисками людей, которые могли бы организовать и спонсировать их туры, их гастрольные поездки. They also are always looking for places to find suits for themselves to perform in as a donation or at a discount. Помимо того, коллектив испытывает острую необходимость в том, чтобы они могли обеспечить себе гастрольные поездки в костюмами, и они ищут людей, которые могли бы либо в качестве пожертвования предоставить им эти костюмы, либо с какой-то скидкой. If you have connections to services or people that can help these men in any way, please let us know on the form, let us contact you, and let us try to seek help there too. Я еще спрошу, если у вас есть какие-то связи, идеи, предложения, если у вас есть знакомые, которые работают в смежных областях, не стойте в стороне, звоните нам. Мы примем любую помощь. Thank you very much. Большое спасибо. And now I'd like to turn the program back over to Tsaliuk and to the Hasidic Cappella. А сейчас я передаю слово Александру Цветкову и слушайте нашу капеллу. Last piece will be
church service song performed by Leonid, Bomshteyn, and Boris, Finkelshteyn, members of the minister. So now we are going to listen to this fabulous duet. Oh,
тому времени, когда наш хор наконец станет на ноги, он подрастет. Уважаемые господа, прежде чем мы приступим к нашей дальнейшей программе, мы собираемся еще петь для вас во время ушедшего. Я бы хотел больше сказать несколько слов. Before we continue with our program, and we plan to sing a little bit while we're having some food, I'd like to also say a few words. Я постараюсь как можно короче, потому что нам очень хочется петь для вас еще. I'll try to be very quick because we'd like to sing for you some more. Вы знаете, в нашей стране так получается, что когда заканчивается один кризис, почему-то сразу начинается другой кризис. И нам сразу говорят, что нужно как можно дольше затягивать пояса. And they immediately start telling us we have to tighten our belts. Когда последний раз случился кризис, я посмотрел на себя в зеркало, попробовал затянуть ремень и обнаружил, что там больше нет дырок. Тогда я понял, что, в общем-то, пора кричать сосны. Поэтому мы все здесь сегодня собрались. And that's why we've gathered together tonight. Но это шутка. На самом деле, я очень хочу, дорогие друзья, чтобы сегодня, после окончания этого вечера, в этом потрясающем фонде, в этом потрясающем зале, где все так красиво, где сияют эти люстры, чтобы этот блеск не погас, когда мы все разойдемся по домам. What I would like is at the end of this evening, when we're in such a beautiful hall, with such beautiful lights that are shining on us, that at the end of the evening the light will not dim. Поверьте, что за 9 лет наш хор дал просто бесчисленное количество концертов. Please believe me when I say that in 9 years our choir has given an absolutely endless number of concerts. Мы никогда не были избалованы какими-то высокими гонорарами, какими-то особыми почестями. Наоборот, всегда трудности нас сплачивали. We have never been spoiled by very high fees. In fact, I would say that the difficulties that we've gone through have brought us closer together. И всегда в сложный момент мы затягивали ремни. And in difficult moments, we've always tightened our belts. Сейчас вопрос стоит очень серьезно. Right now, the situation is critical. Either our collective will continue to live, or it won't. И я поэтому очень хочу, чтобы уйдя домой, каждый из вас унес в своем сердце маленькое зернышко, которое будет расти и не даст вам забыть то, что здесь произошло, и не даст вам остыть к той музыке и к тому искусству, потрясающему искусству, к тому огню, который живет в этой музыке. And I hope that when you leave tonight, that you'll take with you a small seed, and that you will continue to remember this evening, and that you will not cool to the music that you've heard and to the extraordinary culture and art that you have seen this evening. И мы прекрасно понимаем, что даже те средства, которые мы соберем сегодня на этом концерте, они позволят прожить коллективу еще месяц, еще 2 месяца, но корни проблема решается гораздо глубже. We understand that the money that we are able to gather tonight will help us survive another month or another 2 months, but the problem is much deeper than this. Это как огромный Титаник, который тонет вместе с нашей страной. Также наш коллектив — это частичка этого корабля. It's like the Titanic that is going down along with everything else in the country. This culture is part of the boat that's going down. И мы также нуждаемся в целом плане, в целой программе спасения этого очень хорошего, мне кажется, коллектива. And we also need a plan to save this collective, which is, in my mind, a very good group. Поэтому подумайте, пожалуйста, каждый, может быть, не сейчас, позже, через месяц, через 2, через полгода, и, может быть, какие-то идеи.
придут, и вы действительно, сами того не подозревая, сможете нам помочь. So I hope that you'll continue to think about us, and maybe a month from now, or 2 months, or 6 months from now, you'll have an idea that will help us survive much longer. Я надеюсь, что мы доживем до этого момента. And I hope that we'll survive until that moment. Yes. Я хочу также от всего нашего коллектива, от себя лично, благодарить тех людей, без которых этот коллектив был бы просто невозможен, и сегодняшний вечер в частности. I'd like to, on behalf of our group, on behalf of myself, thank those people without whom we couldn't have done this this evening. Прежде всего, наш, как теперь принято говорить, крыша. Это синагога в Мариной Роще, и ее главный раввин Берлата. Одновременно молитвенники для синагоги, кирпич для стройки, бюджет для нашего города. This is an extraordinary person who in these difficult times has been able to figure out how to get prayer books, bricks for putting together prayer books, bricks for putting together the synagogue, as well as support our group. Я хочу от всего сердца поблагодарить госпожу Мэри Холл и ее мужа Марка, которые терпели меня эти 3 недели мужественно и помогли состояться сегодняшнему мероприятию. Спасибо вам огромное. Наша благодарность не знает границ. I'd like to say finally, in the end, that this culture is dying. It's dying all over the world. But it was born in this country. It was born in small shuttles in Belarus, in Ukraine, and in Russia. And these shuttles gave us such great people as Marc Chagall, Shebeyrach, and Golden Era. And Golden Era camps. К сожалению, с
погромами, с Октябрьской революцией, с Первой мировой войной, с фашизмом, с гулагами. Все было практически уничтожено. И то, что сейчас вы слышите, это, в общем, чудо. With the Great October Revolution, with the First World War, the Second World War, fascism, and the gulags, essentially it was all destroyed. What you're hearing has survived as just a miracle. Только благодаря тем переменам, которые начались в этой стране, благодаря Михаилу Сергеевичу Горбачеву, который, к сожалению, сегодня нет здесь, он не смог просто прийти. And they have been saved only thanks to the great changes that took place in this country, beginning with the era of Perestroika and Mikhail Sergeyevich Gorbachev, who unfortunately cannot be with us this evening. Мы собирали эту музыку, продолжаем ее собирать буквально по крупицам. Носители культуры уходят, умирают. We have been gathering this bit by bit because the people who still have this culture are dying off. Здесь присутствует мой дедушка, которому 92 года. My grandfather is here. He is 92 years old. Any of you need pencils to fill out your donation forms, we have those as well. Thank you very much.